вспомнил. Было море там. Я помню, там была еще и сеть, небо. Точно, так и есть. Вспомни вашу сказку я. Еще старуха там жила, и корыто все разбито. Это тоже вспомнил я. Синее море.
стал он кликать золотую рыбку. И была рыбка, спросила: «Чего тебе надо, Настач?» «Смилуйся, государыня рыбка, пущи прежнего старуха крутой. Не дает старику покоя. Уж не хочет быть она крестьянкой, хочет быть столбовой дворянкой. Не печалься, ступай себе скоро». Возвратился старик ко старухе. Перед ним изба со светелкой. На пороге стоит его старуха. И слушай, и бай. Дорогой, с тобой и пришепники. На руках золотые персты, на ногах красные сапожки. Служат ей усердные слуги. Она бьет их, но чепуху таскает. Здравствуй, барыня, сударыня, дворянка. Но молчать теперь, твоя душа, довольна. Воротись, уклонись от рыбы. Не хочу быть столбовой дворянкой. Хочу быть воинами царицы, чтоб жизнь я... Боже мой! Что ты, баба, велины объелась? Не ступить, не молвить не умеешь. Насмешишь ты целое царство. Как ты смеешь, мужик, спорить со мною? Со мною, дворянкой с тобою? Ступай к морю, говорят тебе с честью. Не пойдешь, поведут по неволе. Вратился старик к синему морю. Очернело синее море. Стал он кликать золотую рыбку. И была к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надо, Настач?» «Смилуйся, государыня рыбка. Опять моя старуха бунтует. Не дает старику мне покоя. Уж не хочет быть она дворянкой, хочет быть вольную царицей. Не печалься, ступай себе с Богом. Добро будет старухам царицам». Воротился старик к старухе. Что ж, перед ним царские палаты. В палатах видит он свою старуху. В столом сидит она царицей. Служит ей дворяне да дворяне. Как увидел старик, испугался. В ноги старухе поклонился. «Здравствуй, вольная царица. Ну, ча теперь твоя душа довольна. Воротись, поклонись ты рыбке. Не хочу быть вольной царицей. Хочу быть владычицей морской. Чтоб жить на бояне моря. Чтоб служила мне золотая рыбка. И была у меня на посылках». И посмеялся перечить старик, и пошел под ее слово молот. Отправился он в синем море, на море черная буря. Так ходит, так стоит сердитные волны, так ходит, так воем и воем. Стал он кликать золотую рыбку, и была к нему рыбка, спросила: «Чего тебе надо, Настарче?» «Смилуйся, государиня рыбка, что мне делать с проклятой бабой? Уж не хочет быть она царицей, хочет быть владычицей морской, чтобы жить ей в океане море, чтоб ты сама ей служила, и была бы у нее на посылках». «Ничего не сказала рыбка, лишь мостом по воде пристула и ушла в глубокое море. Долго у моря ждал он ответа, не дождался, к старухе воротился. Что ж, опять перед ним землянка. На дороге сидит его старуха.